6 вересня в рамках святкування дня міста у Слов'янську відбувся ярмарок товарів декоративно-ужиткового мистецтва. Традиційний захід привернув увагу гостей центральної площі міста різнобарв'ям кольорів та унікальними речами талановитих земляків. Так як у нас цей доготочні дуже важкий, хотілося чогось чого чогось необычного, і не хотілась приривати. традиции, да, свою традицию, не хотелось прерывать свой труд, даже я уезжала из города, но брала с собой нитки, брала крючок и вот старалась делать вот такие вот вещи. И вот посмотрите, какая это милашка. Чего вы пожелали жителям города в этот день? Да? Хотелось, конечно, сказать улыбок. Но и так как я творческий человек, хотелось бы, чтобы люди свое плохое настроение не конкретно кому-то в лицо, а пусть это найдет отражение в картинах, в вышивке, в чем-то творческом. Особенностью ярмарка у Словянской мастер-классы. В этот раз все могли научиться власноруч творити творить ляльок. лялюк Это давняя традиции, сколько им лет уже? Ну, я этого не скажу <laughs> четко, потому что могу ошибиться. Ну, сколько наши славяне украинцы существуют? Вот. Так, одно, вот. ну, а дальше что? Вот, теперь мы лицо сделали. Лица не, делается без лики, потому что, чтобы ничья, как бы душа вселилась. да? Лица нет, значит, здесь только наши эмоции. Теперь делаем руки. Своєрідною украсою ярмарку завжди є роботи місцевих художників. Для них тривожний час цієї весни та літа став новим етапом у творчості. Безусловно, все, що відбувалося, не пройшло мимо мене. але в дні більше думалося тим, кому ще важче. В свободної минути я знаходився практично все время в городі, в родних стінах. И да, скажу, я работал. Этюд картины начинался еще давно, до всех этих событий, которые пронеслись над нами. Но возвращался я к ней неоднократно. И еще вернусь. Это моя осознанная, тот период, который врачи называют пубертатный. Я застал этот военторг, куда мы бегали, сдавая бутылки, покупая звездочки, советскую символику, символику э, десанта это было вообще почетно. Вот Старый славян для меня всегда был интересен, как и те картины, которые. Рядом з вернее, пейзажи и то, что меня окружало, живя вдоль торца. У гості до виставкових яток завітала і Наталія Королевська. Політик, розглядаючи таку авторську красу, навіть замислилась про власне розорення, адже майже у кожного автора прикуповувала щось на подарунки рідним та близьким. Продовження свято дня міста отримало знову ж таки на центральній площі міста виступами творчих колективів та ігровою дитячою програмою.